Всем привет, это Луико. Сегодня у нас демочка. Демка с утра пораньше. Я встал на самом деле. На часах у нас ни много, ни мало. 9:29. А у меня сейчас каникулы начались. Так сказать, хотелось бы выспаться, но вы, дорогие мои, наверное, хотите демку. Так. Уже демка в самом разгаре. Так, там чел. 100 пудов поставим пачку. Так. Так, пострел... Давай, почти. Ну-ка, в голову. Это что сейчас такое? Ветер? Ветер. Так, тиммейт. Я уже чекал его на 500 часов. У него голды, ну, не затащил, что странно. Так, воздуха не видно. Чел юморист просто. Так. Да, смешно, посмеемся. Юморист он. Ладно, чтобы не было обидно челу, но все равно смешно. Ну, это, кстати, может быть ветер, но... Боже, ну это... Я не знаю. От ветра что угодно можно ожидать. Он может играть на любых званиях, плохо, хорошо. Так. Тим скинул пачку. Дадим такую-то хаешку. Молик в окно. Там был чел. Сейчас выйдет отсюда. Ну, уже прошло, да? Сейчас вантапчик надо жесткий повесить с дигла. Так, в дверях один был. Дадим Тиму метку. Он один арабеск. Ну что, господи. Да, я не попадаю, конечно. Тим сейчас заберет его. Да, забрал, хорошо. Бомбу поставили. Все прекрасно. Где оружие? Да, блин. Не успел подобрать. Так. Идем сейчас с пачечкой. Сейчас, наверное, так, флешка у нас нет, через верх накинуть. Да. Хорошо. Ну как? Господи, играют тут жесткие челы с медальками. И я один тут как ботяра. На твинке играю. Без ножа. Кстати, скоро я буду занатить. Трейдить я пытался, кстати, на нож один натрейдил. На Кукри Digital Burst как-то раз. На супер-мега твинке. Там бронза 3, кстати, когда-то было. Так, видео пришло, извиняюсь. Вот рассказываю историю и одновременно играю. Вот, на тот момент бронза 3 у меня была. Я играл в 2 пальца, но научился трейдиться. Там, знаете, за бегунок и вниз вот так вот листаешь. Вот, дотрейдился до Кукри Digital Burst, он 1100, по-моему, голды стоил. Вот. И этот опыт продлился мне очень долго, и что-то мне... Ну что за тайминги? Ну, господи, что это за тайминги? Тим, кстати, хороший. Я как ботик играю. Не, если вы... Что, вы извините, вот у меня на часах... Сколько уже на часах? 9:33. Так, калашик берем. По кайфарику. Так, идем. Кстати, если вы захотите, я смогу записать демочку. Во-первых, без интерфейса, чтобы вам кнопки не было видно. 8 хп. Ну и во-вторых, на высоком графоне и без интерфейса. Это будет, наверное, топово. Как думаете? Так, ну мы между тем забрали раунд. Не регает. Он несет. Ну не регает и не регает. Ну сказал, что такого-то. Ветер так... Ну согласен, да, ветер так не играет. Это точно не ветер. 1 хп. Господи. Да.
чел 760 уровня еще. Да. Вот как папочка. Ой. Так, идем. Извиняюсь. Я прошу прощения. Ага, папочка в ГП у них играет там с М60. Так, вынесли ГП, шника. А ящичку им туда. Господи, у вас сейчас минус уши, наверное, будут. Я прям чихну прям в телефон. Ну, сейчас Тим забирает, да? Бомбу ставим. Ну, все спокойненько идет. 3-3 там. У нас класс. Дай, пожалуйста, эмочку. Дай эмочку. Дай эмочку, пожалуйста. Пожалуйста. Так. Так, ну здесь должен быть, ну... Алло, я его смог? И... Я его не забрал вслед. А, ну Тим, конечно, хаешкой, да. Ну ладно, хорошо. Так. Смачок такой, чтобы он подумал, что мы проходим. Ну и мы проходим. Стреляет там что-то себе. Бомбу поставил, несмотря на то, что сейчас смена раундов будет. По-моему, за то, что ставишь бомбу, очки, по-моему, даются. Ну, счет, вот, знаете, общий счет там за смерти, за помощь, за киллы. 3-3, одна помощь. Ну да, по сравнению с голдами, да, я, конечно, такое играю себе. Да ну, го без мата. Алло, пацаны, это демка? Ну, я ему не говорил, что это демка. Но все равно. Так. Я без мата. Ветер. Ну точно не ветер. Так, напишем. Типа ветер, голд 1, голд 3. Может так написать? Да, давайте так и напишем. Он голд 1 или голд 3. Да, но он играет, ладно, намного лучше, конечно. Это ж ветер, ну камон. Так, вантапчик, нет. 20-0, не, ну не может так ветер идти 20-0. Ну, хотя это же ветер, что от него ожидать. Так, 4-3, мы между тем идем. Так. Тим забрал. Остался ветер в клатче. Сейчас мне кажется. Так, он там. А, ну не, ну господи. Так, берем священное оружие. Я подержал оружие. Я держу в руках оружие ветра. Сейчас. Давай под флеш. Так, времени мало. Я не буду говорить, что он вылетает. Но я тогда под флеш вылечу. Он там стоит, что-то себе пишет, походу. Флешка. Ух, хорошо. Так, у чела F-инфал был. Хаешечек. Слепо на весь экран. Но я отошел, F-инфал взял. Так, хорошо. Так, пиксель мэнчик. Где он может быть? Может, арабка? Нет. Так, кто тут подсадиться не мог. Точно. Потому что Тим умер. У него ветер умер. Не мог его подсадить. Так, ну в пиксель... Нет. Тим забирает. Ну да. Ну, алло. В ближайшее время от меня сильных хайлайтов таких не ждите, пожалуйста. Потому что... В смысле, хоть что-то знает. Странно. Ну, потому что играю сейчас на голдах. У меня сейчас сильверы 3-4 на самом деле. Я на голдах плохо очень играю. Я вообще не играю на голдах почти. Я смотрю пиксель. Стою.
100 хитов. Может, все обойма, а не 100 хитов. Да. Что-то я уже немножечко устал. Так и будет лучше. Ну, конечно, с дроби. Ветер с дроби. Не, конечно. Ну да, ветер играет. Ветер с дроби. Да. Ну, ветер с дроби не ходит, ну максимум М40. Чуть М20 не написал. Меня посчитали за сумасшедшего. Так. Между тем у нас счет 6-4. В голову пол. Почти все в голову, 66, конечно. Тим, забирай. Хорош. 7-4. Ну, сейчас ластовый раунд, я надеюсь. Сейчас бы не сглазить, а то сейчас 8-7 еще продуем. Будет неприятно. Ну алло, ну что это? Господи, я осуждаю за такое. Хоть Тим и сейчас матюгнулся, но он матюгнулся правильно, потому что мы... Алло. Так, посижу. Да, это я. Да, я перепутал кнопки бросить гранату вот вблизи, знаете, и откинуть ее перед собой под ноги и бросить вблизи. Ну-ка, прочекаем сейчас его. Ну, 500 часов там, нормально. О, шедевр стендов. Мой Тим. Мой лютый Тим мне написал. Так, блин. Ну, походу, мы выиграем. Тут тоже не затащить, мне кажется, тем более МП7. Хотя... Так. Давайте так. Я сейчас буду тащить. Если я затащу этот раунд, то вы подписывайтесь и ставите лайк на эту демку. Хорошо? Так. Топают, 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 топают. Выходите. Так, нужно уходить, у него авик. Дружок. Все, с вас лайк, подписка, ребят. Всем спасибо за просмотр, всем пока.